Вот получил посылку, заказывал пылесос. Вот пришел. Доставка шла где-то 8 дней. Все запечатано. Вот компания Инвесттранс. Скотч целый, все целое. По весу совпадает. Вес сразу проверил на почте. Поэтому вес все бьет, все это самое. Сейчас заказывал ручной пылесос. Ссылка будет внизу под видео. Пожалуйста, можете заходить, заказывать. Все, вот как выглядит упаковочка. Здесь тоже скотчем. Здесь немного примято, но ничего. Здесь тоже скотч, все цело. Торцы тоже целые. Все нормально. Так, вскрываем сейчас. Вот это у нас вверх будет. Сейчас вскроем, посмотрим. Что-то он действительно пылесос или может быть что-то другое. Да, пылесос. Вот ручка такая, видите. Так. Вот насадка для пола идет. Вот сам пылесос. Вот такой вот. Ну, все целое вроде по качеству. По качеству нормально. Запаха такого резкого нет. Есть такой небольшой запах нового. Такого резкого, как фенола или чего-то такого нету. Вот еще одна щелевая насадка и инструкция. Инструкция на русском. Все указано, как что собирать и так далее. Итак, вот посмотрим ближе. Значит, вот он в собранном состоянии. Так вот шнур укладывается для хранения. Все, насадочка. Угол насадки вот. Так, шнур, ну, заявлено 4 метра. Не знаю, не замерял, но где-то так и есть. Ручка снимается, вот. Отщелкивается и вот. Просто алюминиевая трубочка тоненькая такая. Все. Так, это вот заглушку закрываем, чтобы не было здесь отверстий. Все, и вот берется в руке, вот так вот работаем. Кнопка включения, выключения. Значит, насадочка просто одевается. Вот под конус сделана она. И все. Вот. Здесь также под конус. И просто вот ставили, вытащили. Колесики большие, 2 ролика вот здесь. А здесь вот как силиконовая такая вот, или резиновая вставочка такая плоская для плотности убирания, для чего, не знаю. Значит, далее вот, видите, лючок для высыпания мусора. То есть поработали, подошли там в унитаз или ведро, оп, высыпали. Здесь, значит, вот открываем, снимаем сам бак, то есть мыть когда его. Или вот здесь стоит фильтр. Ну, как на автомобильных воздушных фильтрах такая какая-то материал такой сделан. То есть вот такой бак. Также на место ставим. Флажком помогаем. Здесь двигатель, охлаждение идет. То есть сюда выдувает воздух. Все. Вес его где-то кило 800. То есть, в принципе, легкий такой, удобно работать. Значит, селевой насадкой можно чистить диваны, кресла там, все это, то есть трудные такие места, где не проходят. То есть вот так вот выглядит пылесос ближе. Сейчас покажу его в работе. Итак, все, я подключил его. Включаем.
сами слышали, видели. Сосет хорошо. Сейчас мы насадочку щелевую еще поставим. Значит, также здесь вот эту снимаем. И вот щелевая одевается. Ручку можем отцепить. То есть вот она просто убирается. И можем использовать вот. Работать вот так вот. Сосет хорошо, видите. Все, вот так работает пылесос. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем пока.